45 лет назад, одновременно с спуском первого блока запорожской тепловой электростанции, в городе появился еще один стратегически важный энергетический объект ⁇ детская музыкальная школа. На этой неделе эта дата собрала в зале Дворца культуры современник тех, кто открывал ее двери для первых учеников, кто в разные годы в ней работал. Юбилейный вечер стал встречей со школой для многих ее выпускников в разные годы учебы. Они заняли не только места в зрительном зале, но и на сцене. На празднике звучало множество поздравлений, но самыми ценными были слова ее выпускников. Выступления артистов, сделавших музыку своей профессией, говорили о качестве работы и любви к ее ученикам красноречивее всяких слов. Для тысячи энергодарцев музыкальная школа – это жизнь и судьба. Ярким завершением концертной программы стали выступления выпускников первого набора вокального отделения. Спустя 10 лет они вновь на родной сцене. Волнение не меньше, ответственности не меньше, и также переживаем, также все это mm -hmm. волнительно, да. До сих пор. Волнительно вспоминать сцену, на которой выступал раньше, все конкурсы, которые мы прошли, веселые нотки эти, да, да. И выходишь на эту сцену и в душе такая радость, не знаю, счастье, воспоминания. Ну, короче, классно, классно. Да, и хотелось бы отметить, что мы вот уже много лет и работаем, мы выступаем, и все равно вот эта вот сцена в нашем родном городе вот, знаете, внутри такая мандражка, так колотит, потому что ты боишься, там помимо учителей еще другие ученики, выпускники и родители. Это очень важно выступать здесь. И волнение самое большое в моей жизни, вот точно говорю. Надежда Евгеньевна скажет «Ярослав». Это да. я больше всего, мне снится, что я прихожу, она говорит «ты не выучил снова ты не выучил, слова». Не поучил, <свят> а Евдокия Михайловна подбегает и говорит «Ярослав, ты выучил сонату». <свят> <свят> О боже, это мои кошмары. Но я хочу тоже, вот главное сказать, что спустя много лет, где бы мы ни учились, где бы мы ни выступали, где бы мы ни работали, приемы и то, что нам заложили, упражнения наши преподаватели, Надежда Евгеньевна, в моем случае евдоке Евдокия Михайловна, у девочек Людмила Мила Михайловна, Михайловна да. они нам очень помогают по жизни, в Профессии, это просто наши путеводные звезды. Мы приезжали, Правда. когда поступать все, отмечали нашу подготовку, уровень нашей подготовки, мастерство наше, вокальные там данные. Все говорили, что Наргидарская музыкальная школа. 100%. Процентов. Все спрашивали обязательно откуда вы, потому вы что наркодаря? А, все понятно. Все понятно, это да. 200 баллов, вы проходите. You simply